1800 вкладчиков обанкротившегося Дигбанка не получат свои деньги. Об этом на днях объявили представители агентства по страхованию вкладов. Каждый из этих вкладов признан недействительным. Комментировать эту ситуацию в АСВ не стали. Известно только, что оснований для выплаты вкладов этим физическим лицам у банка нет. Отказ в выплате 900 миллионов рублей повлек за собой новую волну пикетов. Депозиты указанных вкладчиков в банке не числились. Подлинность документов, которые подтверждают то, что деньги все же были заложены, под сомнением. В ближайшее время обманутые вкладчики Дигбанка, названные сегодня мошенниками, намерены собраться у Дома правительства. Люди надеются, что республиканские власти обратят на них внимание и помогут вернуть деньги. Абсолютно согласна с политикой Центробанка, что надо поддерживать порядок, устранять нарушения в банковском секторе, вовремя останавливать неправильных банкиров и так далее. Но считаю также, что абсолютно недопустимо компенсировать расходы АСВ на выплату страховых возмещений по ликвидированным банкам из карманов в большинстве своем простых граждан страны и делая их таким материально ответственными, прямо скажем, за провалы в работе Банка России, того же АСВ и конкретных неправильных банкиров. 200 работников Алагирского дорожного управления уже полгода не получают зарплату. Люди не раз обращались в администрацию района с просьбой разобраться в ситуации. Однако все попытки не увенчались успехом. Поэтому люди пошли на крайние меры и сегодня вышли на пикет. Долг перед рабочими составляет 11 миллионов рублей. Успокоить пикетчиков поспешил заместитель председателя правительства Северной Осетии Валентин Базров. Он пообещал людям решить вопрос о выплате денег в течение 2 недель. Проблемы с выплатами начались после того, как предприятие стало акционерным обществом. Сейчас Алагирское дорожное управление на грани банкротства. Большую часть имущества уже распродали из-за крупных долгов. Кредиторские задолженности от РСУ более 150 миллионов рублей. Не понимаем, как эти долги появились, источники этих долгов. С кредиторами проведем переговоры, если в принципе они согласятся на мировое соглашение отсрочить востребование этих долгов, то как-то сохранить предприятие. Но мы все понимаем, что сегодня на дворе осень, а дорожные работы у нас все закончились практически. В Осетии состоялся премьерный показ короткометражной киноленты «Туннель». Современное кино на остинском языке заинтересовало владикавказского зрителя. Сюжет разворачивается вокруг 3 сестер, живущих в шахтерском поселке Садон. Необычный сценарий, 3 разных варианта концовки фильма стали поводом для комментариев широкой аудитории. Над съемочным процессом работала компания Focus Plus Cinema под руководством Заура Балатаева. Съемочный процесс длился около 2 недель. Фильм Ирины Каргиновой покажут на различных фестивалях. На самом деле мы вырезали 3 финала, среди них был и хэппи-энд, и не совсем хэппи-энд, но потом мы поняли, что, наверное, зрителю нужно оставить какое-то поле для того, чтобы додумать финал свой, или чтобы наша сценарная линия привела их к какому-то осознанию. Автор уникальных исторических документов Ислам Сайдаев презентовал свою новую книгу «Муравьиная работа или развенчание чеченского Геббельса». Подобные презентации проходят для студентов разных городов уже в течение месяца. Труд автора призывает молодое поколение к изучению политической ситуации в мире. Книга рассказывает о том, как Запад с помощью агентов влияния планомерно разрушал Советский Союз и ведет информационную войну с Россией сегодня. Презентация уже прошла в Грозном и Дагестане. В ближайшее время Ислам собирается посетить Крым, Казань и Ростов-на-Дону. Труд писателя служит раскрытию многих сложных политических вопросов как для экспертов, так и для студентов федеральных вузов страны. Если у нас нет идеологии в нашей стране, то такая идеология присутствует в других странах и прежде всего у наших противников. Также если они говорят о демократии, что нам несет какое-то светлое будущее, на самом деле это идеология установления нового мирового порядка и контролирования практически всех ресурсов, которые есть на Земле, включая человеческие ресурсы.